Ну, в первую очередь у нас вчера были достаточно длительные, тяжелые переговоры, очень тяжелые. У нас были ну, ряд вопросов, которые достаточно длительное время не могли найти консенсус. Но тем не менее мы пошли навстречу друг другу, как украинская сторона, так и сторона Европейского Союза, господин Дегухт. И фактически на сегодняшний момент мы по всем принципиальным вопросам, Пошли к и э, сейчас мы дали поручение, э, господин дал поручение своим экспертам, верно, нашим экспертам поручение, чтобы мы э, полностью отшлифовали все формулировки, чтобы мы отработали все цифры, окончательно полностью все, все состыковали весь текст для того, чтобы в конце этот текст был уже готов для профирования, подписания. Вот это текст о создании, создания зоны свободной торговли, торговли Украины и страны Евросоюза. Все, что касается, то есть вся, это, это соглашение, мы готовы его профировать, мы его вот, э, все, что касается э, дальнейшего продолжения подготовки соглашения по ассоциации, да, там есть еще целый ряд э, вопросов, которые необходимо будет решить. И на следующей э, неделе у нас очередной раунд переговоров уже будет